всем привет, с вами Блейз и Ион 9000. Да, всем привет, не забывайте заходить на мой канал. Да. Пошел нахрен. Сегодня мы покажем мод. Кто любит ходить в Майнкрафте в походы, он точно понравится. Может, он у вас этот мод уже стоит. Ну, короче, вот такие вот дела, очень интересный мод. Сейчас покажем. Это книга с крафтом костерков. Да. Вот, костерай. Вот так вот крафтится самый обычный. Так крафтится зеленый, травяной, так сказать, травка там. Здесь небо. Да, здесь аллилуйя. Здесь эндермен накакал. А вот это красное... Не поймешь, что. Кровь горит, да. Кровь горит. Здесь из вот этих двух штук крафтится вот такая палатка. В нее можно заложить вот такую, спальный мешок. Сейчас мы все покажем. Это вот таких штуки надо скрафтить 2. Это для того, чтобы... Задерживать эти вот. Сейчас, давай дальше. Вот так. Вот эти, чтобы задерживать. Ну вот, железяки. Не упала. Да. Фиолет. Ничего. Ладно, а вот эти 3 остальные, фиолетовые, бирюзовые и... Ну, они пустые. Перейдем к... Не, чтобы на shift нажать, а? Да. Перейдем к костеркам и к всему. Вот это костерки. Не надо, давай потом. Ну зачем что-то переделал, а? Так, смотрите. Это самый обычный костер. Вот вы, например, пошли в поход с этим модом. Ну, захотели привальчик сделать такой интересненький. Скрафтили вот эту штуку. Ставите. Это самый обычный костер. И он также отнимает жизни. Наверное. Нет. Ты еще в креатив, ты что? Ну, не знаем, короче, сами проверите. Это самый обычный. Вот это зеленый костер. Прикольно. Синий. Прикольно. Серый. Красный. Прикольно. Иону все прикольно. Ёшки наши. Так, ну вот вы установили какой-нибудь из этих штук. Из этих... Да. Теперь, что самое главное в походе, это, конечно же, палатка. Скрафтили из тех хреновин палаточку. И вуаля. Ложите вот этот спальный мешок. Вот сюда под палатку нажимаете. Нет, что-то он не хотит. Сейчас вот не хотит. Сейчас вот мы неправильно поставили. Сейчас. Хорош, смотри. Нет, да Так. ты что сделал? Может, она не ставится на песку? Может быть. Сейчас проверим, ставится ли она. По-обычному я мод вообще проверял, она ставится. Да, она ставится, она просто на песке не ставится. Ну вот наступила ночь. Припиши таймсетку. Ну, можно быстренько вот так поспать. Да. Как-то мы, короче, палатку продырявили. В палатке дырки теперь. Ну все, как всегда, есть хочется. Можете скрафтить вот такую палку. Ну, жратву, короче. Нажимаете на любой из этих костерков, я нажму на обычный. Правой кнопкой мыши валяй, и у вас пожаренная... Ну, можно и так сказать. А вот это редиска. Это редиска. Ее нельзя жарить. Ее просто сожрать надо. Ты что неприлично говоришь? Ну, Слищ! ну, Блейз. Ёша, вообще. Ёша с дуба рухнул недавно. И еще сегодня на велике яйками сел. Яйки дырявые теперь. Ну ладно, с этим модом покончено. Дальше. Не забывайте подписываться на ты мой... на это еще нажми, ты что? Ну да. Вот всё. Ну что-то тупнул. Да. Вот, вот такие вот хрени называются бэтпаки. Слушай, наверное... Сюда можно ерунду всякую складывать. Мне кажется, их можно еще одевать. Сейчас проверим. Нет. Худый мой, куда мой рюкзак делся? На F5 нажать нелегко.
Да ё-моё. Ну, и Ну всё. ладно. Всем до Ну, всё скорого. же креативно. Да уйди. Все. И да, этот мод заканчивается. Если не судите строго, это мое первое видео. Ёшу тоже не забывайте. Он тут зуб показывает такой стрёмненький. Ладно, не забывайте подписываться на канал, ставьте лайки. И всем до скорых встреч. С вами был Блейз. И всем пока.